дурному, нескучному и самому. Самая любимая его мыша. Вот эта вот серенькая с красными ушками. Там дело в том, что мы когда покупали мышку, то, Вася, прости тебя, приру, тетям и дядям расскажу. Мы когда покупали мышку, то вот здесь вот открывается, засыпается специальная такая трава, что оно там такое, непонятно. И... Вот что-то резкость пропала. И вот Баська, она пахнет чем-то, и она еще такая удобная, ну, может быть, ему или неудобная, но, в общем, он ее любит безумно, эту мышь. Да, самая любимая мышь твоя. Кинуся.